Теперь уже наша добрая подруга семьи, мы любим ее родителей, вот они сегодня также здесь. И слава Богу, что, Леночка, и ты здесь. Мы безумно с моей женой счастливы, что мы знаем вас, что мы знакомы, полюбили и подружились с вами. Огромное спасибо, спасибо тебе, что ты есть, за твой талант и за твою энергетику, за вашу энергетику семейную, такую вот чистую, светлую, добрую и, самое главное, с безупречным чувством юмора.